Навигация для маломерных судов откроется 12 апреля в Петропавловске. Кроме того, как сообщили в МЧС, в тот же день выход на воду разрешат в Вилючинске, Елизовском и Мильковском районах. С 20 апреля навигация откроется в Усть-Камчатском районе, на следующий день в Илиутском округе, Быстринском и Усть-Большерецком районах, а 25 числа в Соболевском районе. С 5 мая лодки можно будет спустить на воду в Тигильском районе, с 15 в Карагинском и Палане. Дольше всех открытия навигации придется ждать в Алюторском и Пенжинском районах до 1 июня. В МЧС напоминают, что до открытия навигации выходить на воду категорически запрещено. В противном случае судовладельцам грозят штрафы. Кроме того, это крайне опасно для жизни.